он уебется, братан, смотри. Ни разу таких не видел живых. Бля, вот чё, ну, за рулем вот ездил, ни одной аварии не видел, короче. Смотрим. Сейчас въебутся, просто нам надо будет на тормоз резко нажать, чтобы в жопу не въехать. А у меня обороты не держит машина. Опять. Да не, нормально. Смотри. Вау, пошел на обгон. Вообще, получилось. ты что там вообще опасный тип? Смотри, направо поехал. Держись за ним. За ним я. Блин, даже хочу ролик посмотреть, потом прикольно. О, смотри, что он потрясает там вообще. Да. Он там вообще чудит так. Кумгленский парень вообще. Ну, он явно второвал вообще, короче. Воскресенье же сегодня. Да. Кто так будет ездить? Жалко это, регистратор, блядь, все-таки. Он не знает, как в пробке ездить. Ой, тихонько. Вот. Опять чуть жопу не дал. Смотри. А я сейчас что-то будет. Снимай, Вадим, по-любому сейчас будет ролик. Короче, ебанутый пиздец. Сейчас пешеходка будет, сейчас становится. А? Пешеходка сейчас будет. Вон, смотри, там направо сдала машина. Ой, тормози, все, он ебался. Смотри. Бах! Иди нахуй! Ага. Бах! Вообще дебил. Есть. Еще ломится он. Он дальше. Айда за ним, айда за ним. Да. За ним, О, 143, запомни номера. все, мы за ним едем. Олень ебаный. РРТ. Аккуратно. Иди нахуй, он сейчас ебет, собаку сделал. Иди нахуй. А дай ему пизды дадим. Че, ебанулись, два мужлана ебанутых. О, они вообще в дрова, братан.